Счастье — это улыбки, это родные рядом, это море, это солнце. Я не сну. Здоровье близких, счастье в глазах, хорошая погода. Счастье — это общение с людьми, радость созерцания. А погрустите. Счастье каждый день, то, что мы живем, это уже счастье. Потому что завтра так не будет. Все ничего не будет твориться. Я наслаждаюсь постоянно, это вот счастье. Щаслива сім'я, кохана людина і подорожі, і улюблену роботу. Щастя. Потіки путешествий. Сім'я, дітей. Здорової рухи, дітей. Отдых. Можна щось смішне сказати? Ви? Щастя – це... Это отдых, это путешествие, это семья. Полное удовлетворение во многих аспектах. Семья, работа, друзья. Счастье – это здоровье моих близких и себя. Счастье для меня в мелочах. Когда все здорово. Внутреннее состояние покоя, радости, гармонии с собой. Счастье – это любовь. Любовь к миру, к жизни, к родным, к близким, к себе. Счастье – это, наверное, внутренняя свобода, когда ты можешь делать то, что ты хочешь делать, когда ты не очень зависим от обстоятельств, ну и, конечно, когда рядом близкие и все здоровы. Ха-ха-ха. Счастье – это моя семья. Я не могу. Счастье – это семья. Ребенок, в принципе, это семья, это счастье. Счастье, семья. Счастье – это то, что вокруг нас, это все то, что есть каждый день, то, что нас окружает. Счастье – это здоровье моих близких и родных людей. Счастье – это когда есть возможность быть счастливым. Когда есть возможность путешествовать, когда есть возможность заниматься любимым делом, когда есть возможность позволить себе то, чего не могут позволить себе другие. Я люблю отдыхать, я люблю веселиться, я люблю общаться с людьми, мне нравится путешествовать, быть свободным. Счастье – это полет, крылья, иллюзия. Быть здесь. С вами. Счастья жизни.